ящерки. Обитают главным образом в пустыне, где их иногда можно встретить в больших количествах. Живут они также в сухих степях и предгорьях, везде предпочитая открытые места. Как и их ближайшие родственники, настоящие ящерицы, ящерки в случае опасности могут отбрасывать свой хвост. Вместо него вскоре вырастает новый, хотя и более короткий.